So what he's actually saying, like, well, for him, for most of them who are already leaders, you know, to ask a question like, who wants to become a leader of a cell group, like, no, actually, it's not that it's not bad, it's not okay. The only thing is that they're already like leaders. Most of them are already leaders in cell groups. But for them, like, it's an actual issue for discussion. They want to know, like, how to make for cell groups to grow. Cell group is an effective way of ministry. And the machine group is a церкви, это очень эффективный путь для евангелизации. The main reason is that more people will be raised up to serve God. Самое главное на цель в этом, это чтобы поднялись люди, эти группы, которые могут служить Господу. Without cell groups, the pastor is the main leader. Without cell groups. Без ячеек этих групп или домашних групп, самое главное это пастор. So the pastor teaches and preaches and leads the church. И, конечно, все задание уже на пастор, чтобы и наставлять, и учить, и готовить лидеров. And the lay people can just sit down and watch the pastor. И прихожане могут просто приходить на служение, посидеть, слушать пастора, как он проповедит, учит, и потом домой. Then the lay people are not raised up to do great things for God. И прихожане, так бы, они не поднимаются в том, чтобы служить Господу. Because each lay person has special gifts and ability. Потому что каждый прихожан, у каждого прихожана есть этот талант и дары от Господа. And you are able to contact people in your neighborhood. И вы через это они могут иметь, они имеют контакт с людьми, их соседстве. So if you are able to care about people, you are able to bring people to your cell group. И когда они вот видят, когда имеют этот контакт с людьми и зная, что они, то есть, извиняюсь, значит, пастор имеет контакт с людьми, группы, которые имеют эти дары и таланты, через них, когда он их поднимает, через них могут приходить люди из соседства или, ну, соседи, да. And also, if you have a good relationship with God, и когда имея хорошее отношение с Господом, and you enjoy the presence of God, наслаждаясь Его присутствием, and you live a joyful life, живя именно в радости Господней, people will be attracted by your Christian life. Люди будут, их будет привлекать именно это, and то, что от вас исходит. And a cell group would show the life of God. И в этой домашней группе могут проявляться эта жизнь Божья. And people would enjoy coming to the cell group. И могут, люди могут наслаждаться или получить удовлетворение, находясь в этих домашних группах. So cell group is good for growth in one location, like in one church location, and with cell groups, this church will grow. Когда есть церковь с домашними группами, вот через этот церковь может и расти. And it also can grow satellite churches. Satellite churches, yes. Возможно тоже развивать спутниковые церкви. Ну, есть такие, да? That some people start cell groups elsewhere, and they can gradually start a church. Ну, спутниковые церкви, знаете, да, что это? Daughter churches. So they was two дружества. Там через интернет, через спутник, онлайн, домашка моя слова. Значит, sorry, because in satellite churches интернет, it's called differently. Okay, it's daughter churches. Understood. Yeah. Sorry, come again, please. Okay. So when there are leaders who start cell groups far away, and they can start a new church in that location. Вот когда именно лидер развивает домашние группы, то есть через эту церковь онлайн, то есть один из путей, через церковь онлайн, они могут там, в той территории, уже открывать церковь, если там домашняя церковь есть. As cell group leaders, you are like a little pastor. Но как лидер вообще домашней группы, вы как, ну, не мини-пастор, но пастор вообще. And you'll be raised up to serve God in many ways. И через это Господь может поднять вас именно служение этим людям. And you also be able to raise up people, cell group members, to be leaders. И
и людей в домашней группе, чтобы поднять тоже как служителей. They see that, you know, serving God is not so difficult. И они могут увидеть, что служить Господу это не так уж и сложно. And do you want to ask a question? Можно критерии создания? Okay. Are there like some specific criteria or characteristics for a cell group? To make a cell group. Okay. Yeah. I finish this and then I'll tell you. Okay, so the main point is that, you know, that as cell group leaders, you serve this cell group, all these members, and then build them up. Okay, значит, это служите дальше группы, он служит этим людям, и через это поднимает этих людей, чтобы стать тоже служителями. And when they are helped in the cell group, и когда они получают помощь в домашней группе, they will invite the friends to come. Они, когда получают помощь, они могут приглашать и знакомого тоже. And cell groups usually grow faster than a church. И обычно вот эти домашние группы растут быстрее или больше, чем обычные, то есть церкви. Because of personal relationship. Может, там есть именно эти дружественные или родственные отношения. And personal care. И личная, скажем, забота. So these are general characteristics of cell groups. Это как бы главные характеристики вообще домашней группы. Now we describe what exactly a cell group would do. И сейчас мы объясним именно, что конкретно домашняя группа может делать. In a cell group, first there is a cell group leader. Первое, в домашней группе есть лидер или служитель. And there can be one or two or three leaders to be trained. И там могут быть, от одного до трех именно служителей, которых может, возможно, учить или наставить или тренировать. So when a group grows large, these leaders under training will become leaders in the future. Ага. Значит, и когда, значит, при росте домашней группы, два или три человека, которые подготовлены быть служителями, они могут дальше уже служить в домашней группе сами. In the process, this trainer, leaders being trained are given chances to serve God in different ways in the cell group. При росте или в процессе тренировки этих людей, то есть от двух до трех человек, которые готовят именно быть служителями, им дают возможность служить сами тоже людям. So there's the leader, and then the leaders under training. Leader, которые в тренировке или помощники. And also there are core members. И там вот ядро, людей, именно из людей, которые в этой домашней группе. These core group members are important for the strength of the cell group. И это именно ядро в этой группе, это те люди, которые, скажем так, они как столбы, скажем так, для этого группы, для группы домашней. If all the group members are new Christians, например, тогда там новые, то есть люди, прихожане или новые люди, которые пришли в домашней группе, they would not put in much effort into the subgroup. Вот эти новые люди, которые приходят, они не будут вкладывать определенные усилия в домашние группы. So we need to recruit core group members. Поэтому очень важно, чтобы для того, чтобы был вклад в домашние группы, хорошо, когда есть ядро людей, которые могут поддерживать домашние группы. So they're willing to commit to the subgroup. Которые готовы посвятить свою жизнь именно этой домашней группе. So when the cell group leader asks a question, когда лидер, например, спрашивает какой-то задает какой-то вопрос, the core group members would answer. Как бы вот это ядро, они отвечают. They would cheer up the other. Чтобы поднимать дух или вдохновлять тех людей, которые вокруг. They would participate. Из прихожан. Они как бы участвуют. To make the cell group more lively. Чтобы она была более живая.
Okay, now for cell group to work, для того, чтобы заработали на домашних группах, there need to be commitment of these three groups of people. Должно быть именно, скажем, определенное посвящение именно эти группы, вот это группы людей, то есть лидеров и ядро. The leader has to be very committed. Ну, лидер сам, конечно, должен быть очень посвященным. Because he need to minister to everyone in the cell group. Он призван служить каждому человеку в этой группе. And then the leaders in under training also they have to be committed. И те лидеры, которые в тренировке, они должны быть тоже посвящены. And the core group members also have to commit. И вот это ядро в домашней группе тоже, с них тоже требуется посвящение. So for some cell group, they actually they will sign a commitment. Ну, в некоторых домашних группах как бы им дают возможность подписать как бы контракт или завет. Are you willing to love God and serve God by committing to this cell group to make it work? Готов ли ты любить Господа тем, что ты будешь посвятить свою жизнь этой домашней группе? Like when people are motivated to experience the Holy Spirit. И люди были мотивированы просто или вдохновлены, чтобы искать Духа Святого, наполняться им. They know God has a wonderful plan in their life. Они знают, что у Бога есть чудесный план для их жизни. So are you willing to submit, commit to the cell group, and that is following God's plan? Готовы посвятить свою жизнь домашней группе, чтобы следовать за Божьим планом. So when the people are willing to commit to the group, then there is stability in the group. Когда есть посвящение этой группе, тогда может быть стабильность. The core group members understand that they don't just come when they can come. Это ядро, они знают, что когда они приходят на эти служения, они не приходят, потому что просто они должны, но они чувствуют ответственность за это. They have to put this in high priority. Они должны быть в приоритете для них. That, so we need to encourage them that you are doing great to bless the people. So, нам нужно тогда лидерам приходится именно и этих людей вдохновлять, мотивировать, говорить, что вы делаете очень важную работу в этой группе. And what you do to serve the group is accepted by the Lord, and the Lord will reward you. И то, что ты делаешь для группы, Господь это принимает, и Господь за это вознаградит. So are you willing to follow, to really commit to the group? Так, ты готов именно посвятить именно свою жизнь именно для успеха этой домашней группы? When people commit to the group and commit to caring about the other people, когда люди посвящены, чтобы именно и группе, и особенно служить этим людям в группе, the group will grow. Эта группа обязательно растет. But if people just come and go anytime, the group will not grow. Но если люди будут вот так, когда хотят, приходят, когда не хотят, не приходят, тогда точно не устоит этот. They also commit to loving and caring about other people. И они должны быть настроены, чтобы и заботиться, и любить других людей. Cell group is not just in a cell group time. Домашняя группа – это не просто время. The function of cell group is not just in the cell group time. Функция домашней группы, она не заключена именно в то время, которое вы проводите там, в домашней группе. Other than the cell group time, if the leader and the sub-leaders and then the core members they care about other people and have activities with other people, then it will strengthen the cell group. Значит, когда именно и лидеры, и ядро домашней группы, когда они используют время тоже вне времени домашней группы, тоже оказать помощь и заботиться о людях, и тогда это мотивирует людей приходить. For instance, if one cell group member has family problems. У одной члена этой команды или группы, то есть группы домашней группы, у него семейные проблемы. The other group members would care about the person. Все остальные команды будут заботиться об этом человеке. Would talk to the person. Поговорить с ним. Would counsel the person. И наставлять. Pray with the person, консультировать, молиться, and help the person with some daily life needs sometimes.
иногда вот с некоторыми такими нуждами каждодневными, ну, просто помочь. And then also other members would help to build up the spiritual life of this people. И среди этой команды будет человек, который может поднять дух этого или поднять духовное состояние этого человека. So if there is care, когда есть забота, and help, и помощь, and raising a spiritual life, и поднять духовное состояние человека, and also training them to serve God. И тоже их тренировать, чтобы они стали служителями тоже. So we'll build up leaders. И таким образом мы поднимаем для служения лидеров. Now, this actually comes from personal discipleship. Оно это приходит через личное, скажем, ученичество, попечение. In the cell group, there has to be personal discipleship. Там именно в домашней группе должно быть именно это душевное попечение. For me, I do personal discipleship all the time. Для меня я всегда делаю это душевное попечение. Whenever I see a person, I would talk to the person. Когда вижу человека, я подхожу, чтобы говорить с этим человеком. I will listen to their needs. Выслушать их нужды. I will help them with their needs. И стараться помочь их. I care about them. Заботиться о них. I pray for them. Молиться за них. And they feel accepted by me. И они чувствуют это принятие, что я принимаю. I also will help to lift up their spiritual life. И помочь им подняться духовно. And encourage them to serve God. Вдохновлять их служить Господу. Like this time the all the Christians who follow me here on this trip. Например, вот эта команда, которая со мной приехали. I have done personal discipleship to them. Вот из каждого из них я был душепопечителем. I've done group discipleship and training. Было групповое тоже душепопечение. But I talk to them individually. И больше всего говорю с каждым индивидуально. So they, I know their needs. Так что я знаю их нужды. And we pay attention to people who have potential. И мы обращаем внимание на тех людей, у которых есть потенциал. When I notice some people have potential, I'll give them the chance to share. Когда я вижу людей, у которых есть потенциал, я даю им возможность поделиться. Or to pray for people. Или даю им возможность, чтобы они молились за людей. Or go on mission trips. И ездить на миссионерские поездки. So we start with caring about a person. Начнем с того, что мы заботимся о человеком человеке. Helping the spiritual life. Помогая духовному состоянию. Helping with the daily needs. Помочь с их повседневными нуждами, seeing their potential, увидеть их потенциал, and train them, и наставлять их, guide them to serve God, вести их служить Господу, and give them chances to serve God, и дать им возможность служить. It takes a long time to build up one person who's able to serve God. Это требуется время, чтобы поднять одного человека, который может так служить Богу. But it is worth the time. Но оно стоит того времени, оно стоит это время. So this is very important. Это очень важно. So this is very important for cell group. Поэтому это очень важно для домашней группы. Now, this is a big area. It takes time to talk about how to build up the spiritual life of a person. Конечно, требуется время, чтобы объяснить именно как развивать духовное состояние человека. So I'll put that down later. Я об этом поговорю чуть-чуть попозже. I will talk about the cell group process first. Я хотел поговорить именно о процессе, который в домашней группе. The cell group process in the cell group time. First, there is the first part is well, there are four W's. Four W's. W. W? Yeah, W in English. Okay, in English. Okay. Для процесса развития домашней группы есть, по-английски говорят, есть четыре, скажем, такие V. W. То есть он объяснит. That's English. The first is welcome.
Nandule, tell them this time, Zinke. Pepe Slova, et a welcome. At as Nashai, Dobro Pajava, what? And the next is worship. Zinke, et a worship, et a Slova, Pakladinia. And the third is word. Третье – это word, это слово. And then the fourth is work. И последнее – это дело или работа. So first is welcome to have activities or... Добро пожаловать. Это первое слово, да. Or games. Ну, можно добро пожаловать какие-то, ну, игры там, обычно для приветствия там, или, ну, здороваться друг с другом, может, такое придумать, чтобы расслабиться в своей обстановке. Or refreshment time. Или время, ну как, чай-питье по-нашему. To welcome the people. Чтобы людей приветствовать. To let the people feel welcome. Чтобы люди почувствовали себя принятым. And let the people interact. Ну, дать им возможность общаться. And then the next is praise and worship. Поклонение. And the third is the word of God. Это слово Божие. And in the cell group, very often the word would follow the pastor's sermon. И обычно там на домашней группе продолжает слово пастора, который проповедовал в воскресенье. So when the pastor preached about a topic, then the cell group would discuss and apply the topic. Когда пастор проповедует слово в воскресенье, на домашней группе лидер развивает эту тему для того, чтобы была дискуссия. So in a cell group, it would discuss the passage again. Поэтому домашняя группа разбирает опять этот тот же стих. And ask questions how to apply that into задают вопросы, как применять это к жизни. And then the fourth part is work. И последнее это дело, ну, тоже работа. So what can we do this week to care about each other? Так что в чем мы будем заниматься в этой неделе, чтобы, ну, проявить заботу друг к другу? And also, what can we do to reach out? И что мы можем делать, чтобы, ну, скажем, reach out? So there are four parts. Анализировать. The four parts, you guys. Say поэтому, welcome. Добро пожаловать. Praise and worship. Поклонение. Word of God. Слово. And work. И работа. Короче, у нас получается D-P-S-R. That's in Russian, I try to repeat. Okay, very good. And also cell group has stages. The magic group has определенные stages. Stadia. Stadia, yeah. Right. The first stage is, you know, when the new group is formed and then, you know, how to mingle the people. The first stage, you know, like for maybe 3 months, that the people mingle together. Okay. Значит, первое, ну, начало, когда вот только начинается домашняя группа, например, да, это в течение 3 месяцев люди просто познают друг друга, в основном. And build up relationship and spiritual life. Чтобы просто познакомиться друг с другом и развивать свою духовную жизнь. And then in the process also, it has to handle problems. И в то же самое время должно быть обращать внимание на проблемы. Because in cell group, when people get in contact with others so often, when they get in contact with people so often, обычно когда часто так встречаются или общаются, there will be interpersonal problems. Будет самые вот такие проблемы в отношениях друг с другом. Because some people, это могут возникать. Because some people may, you know, may not be committed to the group and come late and leave early. И многие могут быть не настолько посвящены этой группе и могут опаздывать вообще на, ну, посвящение, посещать эти группы. Or some people, they get emotional every time. И есть те люди, которые бывают очень слишком эмоциональны. Like they have their own personal problems. Что их проблемы как-то больше всех других. And every time they come to cell group, they will talk about my marriage. И часто приходят на наши группы и обращают внимание на их, там, скажем, брак, там, семейные отношения. And they might cry. И начнут там плакать. And also, in the mingling of the people, there could be people who don't like some other members.
И, конечно, во время это общения и знакомства друг с другом там в группе, они, ну, кому-то они тоже не, ну, кому-то они могут не понравиться. Because Christians, when we believe in Jesus, we have a lot of problems in our life. Как христиане, когда, come again, please, sorry. When we, you know, when we believe in Jesus, the problems won't go away. Когда мы уверовали в Иисуса Христа, эти проблемы, некоторые эти проблемы не сразу уходят в нашу жизнь. We start to face the problems of each other. Мы начинаем уже даже обратить внимание на проблемы друг друга. Some people are emotional. Некоторые эмоциональные. Some people always say God is far away. И некоторые говорят, там, что что-то Господь далек от меня. Some people cannot mix with other people. Некоторые люди не могут, ну, им сложно общаться с другими людьми там в группе. So all these problems will come up. Поэтому будут возникать такие подобные проблемы именно в группе. But this is a time of growth. Но это время роста. As Christians too, you know, we sometimes have a lot of garbage inside us. Как христиане, у нас тоже бывает много нечистота. Ну, мусор, sins or negative emotions. Слишком либо, ну, эгоизм там, этот гордыня. When people go to worship, they just sit there. You don't see anything about their lives. Sorry. When people come to worship, they just sit there. You don't see anything about their life. Their own problems. Есть некоторые, которые приходят, ну, поклонение идет, а их жизнь вы ничего не узнаете вообще. But in cell groups, we can see the problems of people more. Это когда на поклонение в церкви, а на домашней группе там все видно, да, полностью открыто друг перед другом. Because when they talk to people, sometimes they say, "Why don't you talk?" Некоторые, когда начинаешь разговаривать, а почему ты что ты молчишь? Or they show, I don't like that. Или проявляет, ну, определенный такой характер, что-то мне это не нравится, что пристает ко мне. So the way they relate to people will show in the circle. Поэтому как они относятся, их проявление характера, ну, оно появляется именно, является в группах, там, в домашних группах, возможно. So the leaders can have the chance to see the real person. Чтобы лидерам было виднее или видно, кто как живет и характер каждого человека. And if the leader can help this person to grow and take care of the problems, this person will grow. И если лидер будет настроен, чтобы помочь этому человеку избавиться, чтобы помочь ему избавиться от этой проблемы в его жизни, тогда он уже поднял для себя служителя. How come so many people cannot serve God? Sorry. How come so many people cannot serve God? Почему вот так мало людей служат Господу? Because they have so many personal problems they cannot take care of. Потому что им не позволяет их личные проблемы, ну, именно для этого, чтобы служить Господу. But in a cell group, the cell group leaders can see the problems of the cell group. Но лидер вашей группы может именно там группе увидеть вот эту проблему. And they help them. Gradually, these people can be raised up. И постепенно выйти из этой проблемы. But let me tell you this. Поверьте, скажу вам. There are not too many people who are willing to take care of most of their problems. For who? Their own problems. That means most people have problems that follow them for a long time. У некоторых людей у них там такие проблемы, что очень сложно, скажем так, разрешить, потому что оно у них уже последовало уже долгие годы. Not too many Christians are problem-free and they serve God with joy and strength all the time. Не столь много христиан, которые свободны от проблем, чтобы радостно служить и славить Господа. Some people get emotional easily. Некоторые вот легко вообще стать эмоциональными. And some people are willing to change. И другие, которые готовы для изменения своей жизни. But many takes a long time to change. Но с другими очень потребуется много времени, чтобы они изменились. And let me tell you this: revival is that we are willing to change. You know, following God's way to say, "Your kingdom come." Those people can be used greatly by God.
для вас или самое главное служителя это возможно сказать, что Господь, Твое Царство да прибудет во мне, чтобы именно служить этим людям, именно Божьим путем, чтобы они стали служителями. So in cell group you have a real chance to minister to people. Поэтому в нашей группе есть эта возможность служить этим людям. The reason why in my preaching, a lot of time you can hear, I use a lot of real personal examples. Во время проповеди я часто пользуюсь именно личными вот свидетельствами. And also how I handle my own personal problems in a very detailed way, and I share with you how I handle my problems. Свидетельствую людям именно про те проблемы, которые были в моей жизни детально, чтобы люди могли понять, как, например, я разрешил и решил эту ту или другую проблему. It's because I have handled any problem that show up in my life, and also I have helped many people to handle the problems. Потому что в своей жизни лично и жизни других людей Господь позволил служить этим людям, чтобы увидеть решение также проблемы. So it has helped me in my whole ministry. Поэтому именно это мне помогло служить в нашей группе, чтобы оно помогло мне именно служение. So when you serve as a cell group leader, gradually you can be lifted up to serve God in different ways. И по мере того, как вы развиваете именно как служитель домашней группы, Бог может вам добавить еще больше, чтобы служение ваше расширилось. Now the point is, are you willing to commit to God like that? Then главный вопрос, насколько ты готов посвятить себя именно этому делу. Some people say, that's too much work. People are troublesome. Люди там проблематичные. It's too hard to change them. Очень сложно изменить их. I have come across all different kinds of people. Я уже столкнулся с разными людьми. Every week I have appointments to see different individuals. Каждую неделю у меня есть встречи с разными людьми. I minister to people individually. Very often. Oh, часто. I minister to big groups. What? Big groups, you know. Big groups. Я служил очень большим группам. But I minister to individuals all the time. Но больше всего я служил индивидуально, как человек. When you can minister to individuals, then you can minister in big groups. Поверьте, если вы можете служить каждому человеку индивидуально, тогда вы можете и в большой группе служить. Now, to minister to individuals is really a big thing. How to minister to them is a big thing. Вообще, это очень большое дело, чтобы служить индивидуально каждому человеку. I hope you have the patience to do it. И очень надеюсь, что у вас хватает терпения на это. And have the patience to listen to me. И терпение меня тоже слушать. And I would demonstrate this. Right now, I can do it like a cell group. Я могу это демонстрировать сейчас. I can demonstrate it and someone share about some of the personal need and then I respond to the person. И кто, например, продемонстрировать это, чтобы человек, кто-то, может быть, сказал свою личную проблему, чтобы вы увидели, как я индивидуально могу служить этому человеку. So we also need to learn counseling. Поэтому нам нужно научиться тоже консультированию. That I can give you simple ways how to counsel people. Я могу дать вам разные пути, как консультировать людей. Now, the first question I have for you is, when you hear this, первый вопрос к вам у меня такой. Are you willing to spend time to help troublesome people? Насколько вы готовы послужить таким, решить проблемы людей, служить людям, разрешая их проблемы? Some people, when they see troublesome people, they say, oh, I have enough trouble. Иногда люди, когда видят служителей, когда видят проблематичных людей, они говорят, ой-ой-ой, у меня только в моей проблеме еще хватает. I don't want any more problems. У меня больше не нужно. Вот у меня, например, такая проблема. Мне легче служить одному человеку, чем другому. И мне приходят по одному. Mm-hmm. Okay, for her, actually, it's a bit easier. She has social issues also.
For her, it is easier to minister individually than to minister to a whole group. But we can learn both. No, мы можем научиться и тому, и другому тоже. Now I give you some ideas, and then. Позвольте вам сейчас поделиться с вами некоторыми идеями. We need to practice. То есть практиковать. It's very hard to learn cell groups in a short time. Очень сложно так научиться этому за короткое время. Okay, let me finish what I said. The first stage is to help the group with a mingling and helping them with the. Первая стадия команды или группы это то, чтобы помочь им общаться. And then the next stage is building them up so that they would reach out, so they would bring their friends in, to train them, internal training. То есть внутренняя такая тренировка, как они могут служить, как они сами эти люди могут служить другим, чтобы их привлекать, чтобы приглашать знакомых. And then the third stage is to go out and bring people in. The third stage. А третья уже стадия это когда они уже после тренировки вы их посылаете, чтобы они и приглашали этих людей. And the next stage is to prepare for splitting up the cell group into two. И четвертая стадия это когда при росте уже разделить эти команды, эти группы. Ideally, the cell group was split in 1 year or 9 months. Обычно. В течение 9 месяцев или года возможно, чтобы группы разделились. So, let me repeat again. The first stage is that they will handle the problems of each other, how to mix the group together. Первое, значит, повторяю, первая стадия это когда мы, когда лидер может вникать в проблемы людей именно в группе через общение. And the next stage is to train them. И после этого тренировать их. And the third stage is to actually go out and reach out. Третье это когда уже как высылают их, посылают, чтобы они приглашали своих знакомых. And the fourth stage is preparing the leaders so they will split and become leaders. The sub-leaders will become leaders. Четвертая стадия это чтобы разделить группы, чтобы те служители, которые готовили, чтобы они уже начали сами и вести группу. So these are the stages. You know, one way of doing cell group. This is one way of doing. Это один из путей как вести домашнюю группу. In a cell group, there has to be, you know, there are different skills how to lead the cell group. Есть разные, скажем, skills. Умения. Skills to lead a cell group. Есть разные, короче, разные методы, чтобы вести домашнюю группу. I can talk about some of the skills. Я могу говорить о некоторых этих методах. For instance, the pastors preach about caring for each other. Например, пастор проповедовал о том, чтобы заботиться друг о друге. And then in a cell group, we discuss, you know, the passage. Значит, на домашней группе мы обсуждаем это послание. And we discuss what are the problems of caring about other people. И можем разбираться, например, вопрос, какие проблемы есть именно в том, чтобы заботиться друг о друге. And how can we care about other people? И как мы можем действительно заботиться о других людях? Are you willing to care about people? Ты вообще готов, ты настроен, чтобы служить или помочь этим людям, заботиться о людях. And how can you start to care about each other here in the cell? И как вы можете быть готовы, чтобы заботиться друг о друге в домашней группе здесь? So we can discuss this and apply it to the group. Мы можем это обсуждать, об этом обсуждать и применять в этой группе. And in the process, first the leader has to guide the discussion. В начале нужно, чтобы слушатель, руководитель этой группы, он вел именно начал эту тему. The leader cannot just talk by himself. Лидер, не должен сам просто уже все говорить. He has to motivate the people to talk. Он должен мотивировать людей, чтобы они тоже высказывали свое мнение. So the core members would help. Поэтому и для этого нужно будет вот это ядро из людей, которое будет помогать ему в этом. They will respond.
И они будут, ну, как бы, откликаться. They can talk about how they can care about other people. Они могут там высказывать о том, как они могут заботиться о людях. Or they can say, I have problems with caring about other people. И кто-то может из них сказать, у меня вообще проблемы в этом, чтобы заботиться о людях. Or I don't know how to care about other people. Я не знаю, например, или сказать, я не знаю, как заботиться о других людях. So the core group members need to learn to verbalize their thinking and feelings. И при, значит, этот core ядро в этой группе, они должны как бы в словах передать то, о чем они думают относительно, ну, про этот вопрос о заботе о других людях. To make a cell group more lively. Ну, чтобы была жива, вот эта домашняя группа. Чтобы была повод для разговора. So the leader has to guide the discussion. Поэтому лидер или руководитель, он ведет эту дискуссию. He has to look at the eyes of each person. Смотрит в глаза каждого человека. Like I'm doing now. Have you noticed that? Заметьте, что я на то же самое делаю сейчас. I look at all your eyes. Я смотрю в ваши глаза. And also pay attention to individuals. Maybe some people are unhappy. И обратите тоже внимание на то, что может быть среди них есть такой человек, который, ну, как бы не очень счастлив или ну, в плохом настроении, короче. No, everyone is discussing, but this person just sit there. Ну, все там высказывают свое мнение, участвуют в дискуссии, но этот человек как-то все молчит. In cell group is very important. We care about anyone in need. Это очень важно в домашней группе, чтобы мы заботились о человеке, который в нужде. So if I notice someone is worrying about something, я тогда замечаю, что кто-то о чем-то беспокоен. Instead of continuing with the content of the cell group, вместо того, чтобы продолжить дискуссию в этом разговоре, I will care about this person. Я проявлю именно внимание, обращаю внимание на этого человека. It looks like you have something in your mind. Проявляю именно заботу. Кажется, у вас что-то, что вас беспокоит. Can you share about it? Поделитесь с нами, пожалуйста. And then after we hear the problem of the person, и когда мы выслушали эту проблему этого человека, we care about the person. Проявляем заботу. Not by telling him not what to do. Не тем, чтобы говорить ему, что он должен делать. But to say, I know it is difficult. Например, просто говорить о том, что сочувствуете. Я понимаю, через что ты происходишь. I know you might feel unhappy. Я знаю, что это настроение ваше может быть не очень. Or ask him, how do you feel now? И спрашивают, например, что тебе конкретно сейчас беспокоит, какое настроение сейчас? To care about this person's feeling as if this is our own problem. То есть заботиться о человеке так, как будто это ваша проблема. So the person would feel cared for. И человек почувствовал эту заботу вокруг него. A real care. То есть по-настоящему. Not just a show off. Не так, чтобы так нам показывать. So after the same group, we continue to care about this person. И когда группа там проявляет свою заботу этому человеку, and in the same group, we might pray for this person. Домашние группы, ну, они могут начать тем, что молятся за этого человека. And after the same group, we'll have someone to go and help this person. И потом каким-то своими каким-то образом и помочь этому человеку. Okay, so we need to, you know, guide the discussion. Значит, вести эту дискуссию. We need to pay attention to the needs of each person. Проявить именно оказать внимание или проявить внимание именно к нуждам разных людей. And sometimes the discussion might go off track. И иногда бывает, что эта дискуссия может пойти, ну, выйти за пределы этой дискуссии. Then we have to pull the discussion back. Let's go back to the question. И потом, ну, все равно вас вернуть в людей, именно опять к той теме. But without making them feel unhappy. Но без, без этого попытки, чтобы расстраивать этих людей. So there is skill to tell the people something, you know, let's go back without hurting the person. It's very important. Надо уметь именно так вернуться к главному вопросу, без не обижая этого человека.
So now here I talk about the cell groups. We can practice it tonight. Мы можем это практиковать сегодня вечером. But let me tell you. Позвольте вам сказать. Just by giving a session like this, you won't learn to be cell group leaders. It takes time to practice. Но быть такое при такой примерно скажем так дискуссии сейчас как что сейчас все идет. Здесь домашние группы так не развиваются. И лидеров, и служителей не можем, невозможно развивать. And then how to meet the need of the person and counsel. We need to learn counseling also to build up, help the people who are in needs. Значит, дальше мы оказываем, мы консультируем людей, чтобы служить им в их проблеме или в их нужде. So we have to practice some counseling here too. И нам нужно и тоже практиковать консультирование здесь. In counseling, it's very easy for people to say, "Don't worry, you just trust God." Консультирование очень просто сказать человеку: "Ты не беспокойся, просто доверься Господу." Or people say, "You worry too much." И говорят, что-то слишком много беспокоишься, заботишься. Or you have no faith. У тебя нет веры. You don't live like a Christian. Что-то ты не живешь как христианин. Let me ask you. Позвольте спросить. Does it help to say, to talk like that? Помогает ли такое вообще высказывание? No. But it's very easy for Christians to say. Но поверь, это очень просто иногда для некоторых христиан вот так и говорить. When cell group leaders hurt the cell group members, the cell group will die. Когда лидер обижает и расстраивает этих людей в группе, эта группа скоро может вообще не существовать. They will leave the cell group. Они, эти люди могут уйти из группы. They might leave the church too. И еще хуже, если они еще уходят из церкви. So it's very important to have love. Поэтому очень важно иметь любовь. And to be sensitive to the people's feeling. И быть чувствительным к нуждам людей. So that's a big area we need to practice tonight. Это большая часть, которую нам нужно именно практиковать сегодня. But if you manage to do that, you raise up people. Но когда вы можете это преодолеть, вы таким образом можете поднять служителей. They will see that the cell group leaders really help them spiritually. Они увидят, что их лидеры домашней группы вникают в их проблемы. Okay, now we pause for a moment. Do you have a question about this? Сейчас паузу сделаем. У вас есть вопросы? When you hear this, do you feel fear? You say, wow, that's too hard. Есть такие, может, чувства страха или беспокойства? Я бы хотел спросить. Ага, по поводу лидера. Если, допустим, бывает такое, что лидер, вроде он горел, да, и есть домашняя группа, потом лидер потух. Is it possible for leaders, like they're leading the home groups, the cell groups, and then within some time, actually, he himself is like, he loses the fire to actually minister? Да, и уже развития группы нету. And unfortunately, because of that, the group doesn't develop or grow. Но он еще как бы болтается. И не тонет, и не... But he's like, he's still like the leader of the group, but he's not on fire and not also sort of leaving the group completely. И из-за этого страдают люди. And because of that, people suffer. И вот если его убрать, ну как бы, то если ему сказать, то он может вообще из церкви и еще. Ага. If to like telling him now then to leave the group, that he should leave the group. Вот как? To leave the group, like to leave the group, like that. Сложный вопрос. To leave the group. Если его убрать, ну как бы сказать. Поставить другого лидера, то он может group, вообще обидеться и еще хуже. Да. Но делать он ничего не хочет. Меняться не хочет. If he's been like a pastor sees that he's not active being a leader, then if he is told to leave or to be taken away from the group for another person to be put there. If a person is not leading the group or he's hurting people, если он там обижает, расстраивает людей в этой группе,
something has to be done. Что-то надо точно делать. But we also don't want to hurt that person. И, конечно, этим тоже не обижать и того лидера. So the pastor, or sometimes, you know, in cell group there are levels of leaders. В этих домашних группах есть определенный уровень служителей. So above the leaders there will be people who shepherd to the leaders. Ну, над теми лидерами, которые именно в громадской группе, должен быть тот опекун или... Пастор над лидером, да. Right. Now, in the beginning, if you just have few groups, then a pastor can minister to the leaders of the cell group. Uh-huh. И временами пастор вызывает лидера, чтобы им служить. But when it grows, when the people, you know, learn how to be cell group leaders and the group grow and grow and grow, and no. Then the pastor cannot shepherd every leader. Но бывает случай, когда рост есть в домашней группе, и пастор, конечно, не может на всеми там руководить, там, за всем не следить. Then there need to be some leaders of this cell group leaders. И тогда над тем лидером от него есть определенный лидер над этими домашними группами. In order to help these leaders, there should be at least a meeting of the leaders. You know, sometimes with some churches is every week there's a meeting of the leaders. Uh-huh. Sometimes it's every 2 weeks there's a meeting with the leaders. Бывает один раз в неделю, два раза в неделю встречи у пастора с теми лидерами. So it takes work, you know, more work. Это требует работы. Because the leaders can easily burn out. Потому что эти лидеры, они могут, ну, потухнуть. Because you see, all the group members are not competent. И он может говорить о том, что что-то люди не приходят на эти домашние группы. Some people are too hard to help. Некоторые люди просто вообще невозможно им помочь. And they say, I give up. Я говорю, я сдаюсь. So, in order to prevent that from happening, чтобы такого случая не произошло и чтобы это не было, we have to have meetings with the leaders to help them spiritually, and first spiritually, and then to help them meet the needs. Хорошо, когда есть именно встречи с этими лидерами, чтобы им помочь духовно расти и потом на их душевные и другие нужды, которые их есть. So there's a time of comforting and encouraging and praying. Утешение, чтобы их ободрять и служить им. And then there's a time to discuss about the problems in the cell groups. И время, когда нужно обсуждать проблемы в этих группах. But some pastors say, well, that's too much work. Что много работы. If I do cell groups, I have to do more work. Если я буду там эти домашние группы вести, это вообще много работы. But the point is, you raise up real leaders. Самое главное задача у пастора это чтобы развивать и поднять таких служителей, найти. You can have leaders one day that might become pastors. Среди них могут быть те, которые могут стать пасторами. You can have leaders who can maybe one day preach. И могут проповедовать в церкви. So it pays the price to get leaders, to raise up leaders. Some people say, I'll just preach, you just listen, and no more cell group, no hard work. Ну, он может сказать, вы там не беспокойтесь, я буду сам проповедовать, вы просто слушайте, и все. But then all the people are just listeners. И слушайте, то есть, сам предложил. Ну, они так прихожали, просто сидят и слушают только пастора. So, in order to raise up people who are capable leaders, we have to pay the price. И поэтому, чтобы поднять таких способных или верных служителей, это нужно заплатить цену. Okay. So, but then there are different ways to handle. Each case is different. Но каждая ситуация отличается. Sometimes we help them overcome the problem. Иногда мы помогаем там, чтобы они преодолели эти проблемы. Sometimes we help them spiritually. Или духовно им поднять, им расти. Sometimes we just make them become a regular members again. И просто, ну, от меня снимается служение, просто пока они просто были сами посетители. И группу распускают. Like becoming a regular comma, and then like, is it like to close the group? No. It becomes like a regular comma.
Regular what? A regular member. Member of the group. To close the group? Yeah, is it okay, like when he becomes a regular member of the group, like of the group, is it then should the group be closed? We don't have to close the group. I mean we can. Пусть продолжается. А если, допустим, смотрите, пастор домашней группы не двигается в видении церкви, он, у него как бы вроде в церковь входит, но домашняя группа отдельная, они что-то делают там отдельно, и это уже начинает влиять, допустим, на других. Вот что в таком случае? Это мы все понимаем, что это бур, что делать с этим бур. He's asking like some cell groups where they gather together, and you know the member of the or the leader of the group there, instead of going according to the vision of the church. That he has they develop their own sort of themes, and then maybe they talk about from other sermons, from other preachers, like what to do in such situations. Now, in some situations, some people are not suitable to be leaders. Некоторые люди просто не предназначены им вообще быть лидером в домашней группе. First, leaders should take people away from the church. Вообще эти лидеры точно могут вывести людей, да, из церкви. Second, leaders who gossip. Эти они могут там роптать. Ну, не то что не роптать, а это. Бунтовать, клеветать, да. Third, leaders who hurt other people. Лидеры, которые подобные лидеры, которые обижают других людей. You know, so when people are like that, then we have to talk to them to handle the problem. Нам придется, ну, разбираться с этой ситуацией, you know, поговорить с этим человеком. Now, it comes to the point, there's one question. What motivates people to stay in the church, to stay faithful in the church and draw people to the church? How can a cell group be, you know, helping the church instead of breaking down the church. Что мотивирует людей именно приходить в церковь, чтобы они оставались в церкви, чтобы именно домашняя группа, как она есть, чтобы она существовала именно в церкви. The point is, the church has to have visions. Первое, это то, что у церкви есть уже видение. A description of what it does. И оно описание или возможность объяснить это видение ясно людям. So the people are reminded of the vision and the mission of the church. Чтобы напоминать этим людям именно о видении церкви и куда оно двигается. Many churches have vision of the church written down. В некоторых церквях, где свое здание, есть это записано. Different statements written down. Некоторые такие высказывания или провозглашения, которые висят на стене. For instance, you can say this is a spirit-filled church. Первое, например, это духом наполненная церковь, духом исполненная церковь. With cell groups. С домашними группами. And care about people. И проявляем, мы оказываем и проявляем заботу. And raise up people to be leaders. И здесь тренируем лидеров, чтобы их поднимать. And bless different countries in mission work. Благословение для многих разных стран. So when people know this church has that vision and mission, люди видят, что у церкви именно такое видение, and they're encouraged to, you know, are you willing to follow this vision? Вы готовы следовать за этим видением? Now there are two kinds of churchgoers. Есть два типа прихожан. Now some churchgoers will say, oh, I like this church about this, I like that church about that. And they just shop around. They go to see which church they like, which meeting they like. Они как бы идут по магазинам. Если ходить в церковь, как бы по магазинам. Ну, в этой церкви мне нравится вот это, в этой церкви мне нравится вот то, в этой церкви нравится вот это. They go to church to meet their own needs only. Они ходят в церковь, чтобы как бы на их нужды личные вообще получить ответы. And then we can encourage them. I know you have your needs. We try to meet your needs. Я знаю, что у вас свои нужды. Мы готовы вам помочь.
But one day we all will face God. Но однажды мы все станем пред Господом. And God will ask us what we have done for Him. И Господь спросит, что мы сделали для Него. So we don't just go to meetings that we like. Поэтому не нужно ходить по церквям или по служению, собраниям, которые вам нравятся. Do you want to commit to this vision and serve God and serve the church? Поэтому теперь просто выбирать нужно следовать за этим видением церкви и служить Богу в этой церкви. Now, some churches have committed members. Некоторые церкви есть посвященные люди. What I mean is, it's not just members, that they are core group members. Okay, there are people who are baptized, they are members of the church, and then they are also core group members of the church. Core members. Core members. Есть группа, которая из там бы ядро именно в церкви. Это те люди, которые уже ученики церкви, и они постоянно ходят в церкви, ну, слушают в церкви. And they will sign the visions of the church. They will sign a commitment to the visions of the church. И они иногда могут, они, ну, как бы есть такая практика, где подписывают к видению этой церкви. For instance, they will sign our tithe to the church. Они могут подписать, что я буду давать свою десятину. I want to, you know, follow the vision of the church. Я, например, говорю, что я пойду за этим видением церкви. I see that these visions are from God, and I want to commit to these visions. Я вижу, что это видение от Господа, я хочу посвятить себя именно этому видению. And they are not just going to church; they are serving God and building up the church. И поэтому они не просто ходят в церковь, но они служат Господу именно под этим пониманием этого видения церкви. That way it will build up committed members. Тогда из них можно сделать именно этих посвященных служителей или членов церкви. And we can also have teaching this. Have one teaching I'm going to explain. И может быть одно учение, иметь одно учение. Now some leaders are like this. Некоторые лидеры такие. They have a group of people. У них есть группа. And then one day they say, well, it's better that they follow me than to follow the pastor. So they say, let's split up, we'll form a church. И этот лидер начнет там рассказывать, что как-то лучше, конечно, идти за... Давайте, вот группа, идите за мной, конечно, то за пастором что-то, ну, не лучше не пойти. Вот, и видите, со мной там. And we need to teach this. We teach one teaching. Значит, они будут проводить учение об этом. When you start a ministry by stealing people from a church, когда ты начинаешь группу тем, что ты украдешь людей из церкви, you are doing ministry by stealing. Служение... Как это правильно сказать? Заговор против. Нет. Именно слушай с тем, что крадешь. Слушай Богу, крадешь. You're following God by sinning. Ты следишь за Богом, ну, то есть греша. And it's not pleasing to the Lord. Греша. Значит, это вообще неприятно Господу. And one day we're going to stand in front of God to face this. И однажды человек станет перед Господом. So people need to understand the negative side, the sin part, if they, you know, do their own thing. И когда они делают свое, как бы, в церкви. And also they need to understand, we need to encourage them weekly, say, when you serve God, God is pleased with you and He'll bless you. Okay, that we also encourage people from time to time, if you serve the Lord and bless the church, God will reward you. Значит, мы как бы ободряем людей тем, что когда вы служите Господу, вы этим делаете угодно Господу, и Он вас вознаграждает. So, in cell group ministry, there has to be constant encouragement. В отношении к домашним группам должно быть постоянное такое ободрение. And appreciation of the people. И признание или принятие этих людей. It will build up very faithful members. Через это поднимутся верные люди. But we have to prepare too to prevent any destruction that it happens. И нам нужно тоже следить за тем, чтобы не было никакие разрушения. Yeah. Okay. Any? We need to stop. But any question?
Вопросы есть? Вот. Еще один, кого? Кого? Вопрос. Спросил. Какие вот он видит ячейки? Однополые, разнополые, семейные или по интересам? Вот как разбирать? Какие? Okay. She's asking like the whole groups, are they supposed to be like only for ladies or only for men, or they can be mixed or just for families? How should the family home groups be? Cell groups, no. Cell groups. Okay. And usually it's good to have mixed, you know, male and female. Вообще хорошо, когда есть смешанное. But because you know. Sometimes you just men. Sometimes the men are not are too quiet. Иногда обычно бывает, что мужчины они молчаливые, короче. So it's good to have men and women mixed together. Хорошо, когда мужчины и женщины, чтобы помочь мужчинам. But also sometimes some group, you know, some like for instance, there are some cell groups called single cell groups. Yes, например, домашние группы, которые одинокие, единственные, как правильно. Or singles for parents. Cell groups for parents. For people who, you know, have young children. Есть домашние группы тоже для семейных пар, ну, с детьми. So cell groups can also be divided into age groups. Их можно разделить тоже по возрасту. But there are also cell groups, some churches have cell groups, just for men, because then they feel good too, just with men. But sometimes it will be too quiet, but sometimes it's good also. It depends on the church. No, это конечно зависит от церкви. Есть такие домашние группы, которые чисто просто для братьев, да, братское такое уже общение. Вот. Но например, в этих группах они могут быть очень молчаливые. И поэтому нужно, чтобы было бы хорошо, когда смешан, чтобы помочь им. Чтобы они начали тоже высказывать свое. Ну что думают? Аллилуйя. Вопросы? It takes time to learn, but I can teach, you know, the basic, and then also we can continue to communicate after I leave, because we can use like Skype or WeChat and then. Ну, я могу делиться некоторыми моментами и даже после когда я уеду. Мы можем через Skype вот, и держать связь, чтобы поддерживать связь друг с другом и поддерживать. And then continue to communicate about how to do some of these ministries. И ну, именно о некоторых этих служениях. Mm-hmm. So tonight will be on, you know, actually running a cell group and counseling. This is actually very important. Ну, вечером сегодня мы будем обсуждать вопрос именно о консультировании и как вести домашнюю группу. Because counseling is useful for evangelism and for raising up, helping people with their spiritual life. Консультирование хорошо для попечения и помочь им как евангелизировать. In many ministries in the church, you need counseling. Многим очень нужно это консультирование в церкви. Yesterday, we visited a family with pastor, and I counseled one person right there at home. Мы вчера с пастором мы были у кого-то дома и индивидуально служили, консультировали кого-то. And after the counseling, the person felt very joyful. И после консультации человек получил облегчение. So how to counsel people, make them feel good, and also show them a way, not teaching them, but guide them to find a way to solve problems. Консультирование поможет тем, что оно облегчает, приносит определенное спокойствие в сердце человека, не то чтобы учить его, но просто как бы направить в жизни. Mm-hmm. Okay, so I hope that you'll be committed to learn. Надеюсь, вы будете посвященными, чтобы научиться. Okay, amen. Blessings. Hallelujah. Thank you. Может быть такой короткий вопрос, может быть не по теме. A question not on this theme, on subject. Okay. Что вы думаете, допустим, по созданию библейских школ в церкви? У нас есть такое видение, чтобы в сентябре начать библейскую школу.
What do you think about opening a Bible school in a church? We have such a vision to open a Bible school in here in our church. It's great because you raise up leaders and. Это хорошо, потому что таким образом вы поднимаете служителей. Of course, it takes manpower, people who teach. Конечно, потребуется тем, что потребуются люди, которые умеют учить. Yeah, it can bring revival to the country. Оно может принести определенную меру тоже пробуждение. Yeah, it's a great vision. Очень великое вообще полезное вообще видение или хорошее видение. I'm willing to come. Я даже готов временами тоже приехать послушать. Hallelujah. It's great because in order for revival to come to this country, it needs Bible school training. Вообще, чтобы было пробуждение, нужно учение и учитель, который могут наставлять людей. I hope you see your pastor's heart, that he wants not just his church to grow, he wants a revival for the country. Надеюсь, вы увидите вот сердце пасторов, что оно горит для того, чтобы действительно церковь росла. Okay, thank you. Хорошо. Amen. И еще. Может быть, практически по поводу библейской школы. С чего было бы хорошо? Какая должна быть библейская школа? Какая? Вечерняя, дневная, длинная, okay, короткая? Like, what you suggest is the best... Очная, да, очная. What's the best way to lead the Bible school? Like, is it something that should be like stationary, like in the evenings, or that еще раз? Может быть, 3 месяца, полгода. Or, no, for 3 months, 6 months. That you have to, you have to do a survey for this country. Вам нужно делать как бы огромное survey. Ну, исследовать именно в вашей стране. Because sometimes we might not recruit full-time students. Sometimes. Потому что для этого может пока вы будете исследовать, вы определите вот какие студенты вы можете приглашать. Это на полное время, чтобы они жили там и учились или по-другому. Yeah. Also, in some countries, people who serve God has to have their own job, have their own job to support themselves. Некоторые страны, там некоторые служителям приходится иметь себя там работу, чтобы поддерживать жизнь. So if these people need to have a job, then the course has to be in the evening. Потому что если этим людям, они работают, тогда лучше тогда в школу, которая проводится по вечерам. When you hear pastors say that, talk about Bible school. Когда вы слышите, как пасторы говорят о библейской школе, what is your first feeling? Как что у вас первое приходит в голову? Круто. Что? Круто. Cool. Давай честно. let's be honest again. The point is that can you appreciate the pastor's hearts? Главное во всем вы можете вот признать или принять вот именно увидеть сердце пастора. You know, there are some pastors who are happy to be in one church and he has income and then he's happy. But some pastors want to say, how can I change the country? Есть пасторы, которые, здание есть, или место есть, где собраться. Через это получают там определенную материальную помощь, и все, хватит. А есть другие пасторы, которые думают именно о благе стране. Вот думают о благе стране, так расширить влияние в стране. So when people can appreciate the vision of the pastor, then they can appreciate the vision of the church. And they will say, this church is going to bring a revival to this country. То есть, когда люди могут признать вот это видение пасторов, да, и видеть вот это принять видение церкви, тогда они могут сказать, что вот это правильно, вообще, сегодня церковь вот это хочет повлиять на страну, чтобы было это пробуждение в стране.
So in the future, when people see that this church is their vision, some people would, you know, stay in this church and want to commit. Многие захотят именно иметь часть именно видения такой церкви, которая стремится к тому, чтобы действительно принести пробуждение, познание Бога в страну.